люди скромные. Ага. Кто знает о таком легендарном творческом коллективе, как Театр песни «Первый круг»? Есть такие люди? Есть. Отлично. Вам будет легче других. Я приглашаю на эту сцену одного из... Совершенно верно, совершенно верно. Вот я еще ничего не назвал. Один из... Он знал. Ты нажал. Кто сказал, тот знал. Ты нажал. Владимир Кабгер, один из основателей, один из активнейших. Из основателей. Основатель Лорис. Я сказал, один из. Лорис. И тем не менее, актер, композитор, бард Владимир Кабгер, город Москва. И, кстати говоря, один из, вот здесь вот не один из, а учредитель и вдохновитель бард-кафе на Петровке 26, которая получила название «Народный гульбарий» за идею, которую когда-то носили Немирович, Данченко и Станиславский. Как правило, бард-кафе во многих городах довольно дорогая штука, вход дорогой, еда дорогая. А вот бард-кафе Владимира Кабгера общедоступно для всех любителей. Приезжайте, Петровка 26. Но это как бы за скобками. Но тем не менее, Владимир Кабгер, город Москва. Ой, мои сладенькие. Я еще известен, знаете, как борец с тлетворным западным влиянием в русском народном творчестве. Поэтому я пишу различные стилизации, в том числе рок-н-ролльчики. А как же еще бороться, правильно? Доброе утро! Итак, резиновый рок-н-ролл. А жизнь порою с нами то играет в прятки, то повернется к нам обратной стороной. А получились тут такие непонятки, а тут такое приключилось со мной. А в день рождения у меня собрался табор, 100 друзей ко мне вломились без звонка и подарили мне резиновую бабу, и я ношу ее в кармане пиджака. Она красивая и умна, молчаливая и скромна, ни косметики, ни обуви не просит ни хрена. Она не спорит, не кричит, на колесах не торчит, ну а если ты не в духе, то тактично промолчит. И я забыл про навороченных подружек, оставил клубы, дискотеки, кабаре. И нам никто теперь с Марусей не нужен, я с пацанами не тусуюсь во дворе. Моя Маруся никого не донимает и не настаивает тупо на своем. Она во всем меня конкретно понимает, прикинь, музон мы даже слушаем вдвоем. Она не курит и не пьет, не стареет и не врет, ну а трубку телефона даже в руки не берет. Она ночами не храпит, то ли дремлет, то ли спит, и зелеными глазами на меня в упор глядит. Прощайте, черти, карифаны, духи, братья, нас разлучил подарок этот навсегда. Я потонул в ее резиновых объятиях, скажу вам, чуваки, Маруся, это да. Мы погружаемся текучими ночами, цветные полиэтиленовые сны. Я с изумленными глазами замечаю, как становлюсь по типу тоже надувным. Она как золушка верна, как дюймовочка скромна, моя Маруся, дорогая виртуальная жена. Проснусь я поутру, как Марусью замру, я с молоденькой женой, видно, стареньким помру. Ту-дур-дуп-туп, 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 ти-дур-дуп-туп-туп-туп, Маруся, оу! Русская фанданга, кость им в горло. Кровью горячей платить за мятежные страсти, блажь искупать головой от безумных щедрот, душу в ломбард заложить за минутное счастье, роскошь отнюдь не для наших высоких широт. Здесь под свинцовым и низко кочующим небом, в сумерках дней, где мгновения, как годы летят, жив человек только духом и хлебом, и потому беззащитен и прост, как дитя.
И потому иступленной любви не прости ты. Фальшью цыганского золота нервно звеня. Пой и танцуй мне, моя Кармен-сита. Но не ревнуй и не требуй безумств у меня. Меч и орал в руке моей равнопривычный, но не бесстыжий булат альбасецких ножей, что словно раб вечно ищет добычи, мстительной похоти всех рогоносцев мужей. Юный Алонсо сражен был красой твоей смертной, отдал Василию дань твоей смертной красе. Пал на дуэли жестокий красавец Дон Педро и поплатился свободой упрямец Хосе. Ты же из сердец их пропащих связала маниста, нитью жестокости души навеки пленя. Кармен, сестра контрабандистов, девка, не балуй, дождешься, гляди у меня. Ведь по закону земли моей бедной, но честной, где так пьянит аромат самогона ищей? Знай, заигравшись, любовь вместо страсти и мести, можешь отведать кнута и ременных вощей. Вон у забора скучает кривая оглобля, воткнуты вилы в навозную кучу не зря. Живо получишь урок посадобля, или по шее простым языком говоря. Холей! Песенка, которая посвящается нашей богом хранимой отчизне, а также нашим бабушкам, у кого они живы, у кого нет. У кого живы, тем долгое лето. У кого нет, царство небесное. Песня называется «Радонежская». За лесами задремучими, там за отчиной Кощеевой, за долами да за кручами, дремлет царство Берендеева. Проплывают гуси, лебеди в светлом озере Плещеевом. Рябь скользит по сонной заводи, Китеж града воплощением. Словно звонкими манистами там играют ветры свежие, родниками серебристыми да ключами Радонежия. И всплывает солнце красное над равниной непролазною, с тоской неясною в небо племя сероглазое, как плывет зарею росною над покинутыми весями. Сладкий шум листвы березовой хлыбельной горькой песнею. Баю-бай, усни, мой Ванюшка, ночь темна да утро мудреней, отнесет по снегу батюшка на погост тебя к заутренней. Как Илья нагрянет тучами, на покров земля белым бела, травы сонные колючие мертвым пологом укрыла мгла. Но плывет волною ласковой над стерней, где ветры рыскают, то ли давно забытый благовест, то ли песня.
материнская. Баю-бай, мурлычет кот баю. Ты расти, дитё, ко времени, саблю светлую отцовскую поднесу тебе я к стремени. Те года и люди сгинули, только пламя этих ясных дней, светом лампы керосиновой, все в окошке черном светит мне. На помине гостюшки легки, а когда леса кругом черны, слышу песню доброй бабушки Александры Свет Михайловны. Баю-бай, усни, дитё, засни, сохранился дрема за трубой, ангел Божий сон твой да хранит. Спи, усни, дитё, Христос с тобой, я. А...